съели, природа, травинки. О, вы уже пришли, итак, всем привет. И это уже второй день. А куда мы потратили первый день? Мы ехали в дом в машине. Вот, один день. А это уже второй день. Мы поставили сюда такую палатку. У нас есть 2 морковочки. Да, Тимошка? Вот 2 морковочки. Ты хочешь покушать? Ну, перекуси. Так, тут тоже есть морковка. Как я раньше не заметил. Такая лиана. Мне напомнило, как мы были в музее, и там лиану такую увидели, что аж почти до космоса вообще. Так, может быть, за кустом что-то есть этим ягодным. Тут ягодки вот растут. Так, ну что, Тимошка, может, за деревьями что-то, еще кусочки морковочки или что? Давай положим морковочку туда. Так, ну если что, ты тут перекусишь. Так, за деревьем поищем, может быть, даже какая-то карта тут будет, Тимошка. Так, нужно обязательно найти. Ты думаешь, за лианой что-то будет? Да, я думаю, за лианой будет что-то. Интересно, что? Или за вот этими травинками. Такая высокая травка. Ну да, тут высокая травка. Так, давай поищем. Тут запутаться можно вообще. Так, вот типа что-то вижу. Тимошка, ты пока там подержи лиану, ты это дерево срубить хочешь? Да, и построить, например, стульчик, хотя бы стульчик. Ага, ну ты пока что это... Так, тут еще, тут подержи, тут... О, карта! Фу, хорошо, что я успел ее взять. Так, по карте здесь где-то... Здесь где-то должен быть дом и тропинка. Вот же она туда ведет. Ну что, нужно отправиться на путешествие, и тут будет дом. Ну, в следующей серии мы вначале дом найдем вот это за этими кустами. А вот уже на 4-й день, да, это будет 3-й день, а на 4-й день мы уже пойдем по этой тропинке туда. Не знаю, может быть, там будет какая-то деревня или что. Но у нас пока что много еды. Итак, давайте кусты расчищать. Тимошка, тут морковочка есть. Вот, держи. Так, ты чуть-чуть покушай, а потом в палатку отнеси. Так, фух. Вот еще какой-то там кусочек морковки. Вот, совсем маленький. Так, расчищаю кусты. И да, там есть дом. Ну что, пойдем в палатку, отдохнем. А с вами я прощаюсь. Всем пока-пока.